Із 28 грудня мешканці правобережної частини Дніпра мають перебої з подачею води. Причиною стала аварія на усіх трьох лініях електромереж, що живлять Кайдацьку насосно-фільтрувальну станцію. А це робоча, резервна і та, що для надзвичайних ситуацій. Через це вийшло із ладу насосне обладнання. Чому неробочими виявилися одразу всі лінії, з'ясовує спеціальна група. Про результати її роботи повідомлять пізніше. Недостаток высокого давления испытывают следующие районы. Это низ Кирова, это низ Рабочий, это бывшая Свердлова, это район жилмассив Западный, это Победа, высокие этажи, верхние. Бригады у нас работают круглосуточно. Произошло частичное затопление одного из машинных залов насосной станции. Аварии сейчас ликвидированы. Мы приступили к замене насосного оборудования, которое у нас имеется в качестве резервного. Сейчас работают у нас вызваны все бригады. Работаем круглосуточно. Планируем максимум 36 часов восстановить полностью все водоснабжение.